Твоя любовь. Ты полюбил мою любовь к тебе, а не меня. Любовь любить легко, особенно тогда, когда она уже отделилась от меня, выросла, достигла совершеннолетия. У них там, в их измерении, другие сроки. И ушла жить своей собственной жизнью. Ты смотришь на нее со стороны, завершаешь ее по-бахтински, достраиваешь и досмысливаешь все ее грани и черты, помещаешь в свой контекст, и вот прекрасная прекрасница готова. Она как плавучий корабль или земля, покоящаяся в мировых водах. А я? Меня трудно завершить, потому что я меняюсь. И меняю свои контексты, и ты никак не можешь зафреймить меня, пригвоздить и разместить в понятном тебе контексте. И приятном, что немаловажно. Чтобы полюбить меня, нужны мужество и решимость, смелость и дерзость. Ты должен быть живым. Чтобы полюбить тебя, мне тоже нужны мужество и решимость. Смелость и дерзость, и паки-паки. Возможно, я бы тоже полюбила твою любовь ко мне. Но она не встретилась мне. Твоя любовь.